Сегодня у меня информация для тех, кто любит умываться до скрипа. Запомните, так умываться нельзя. Если ваша кожа после умывания скрипит, то это говорит о том, что очищающее средство, которое вы используете, содержит в себе очень жесткий агрессивный ПАВ, которые имеют свойство разрушать ваш кожный барьер. Когда барьер нарушен, кожа теряет влагу, становится раздраженной, чувствительной, возможно, с покраснениями и шелушениями. Но что самое интересное, наши сальные железы в ответ на такое обезжиривание начинают еще больше продуцировать кожного сала для того, чтобы спасти кожу от обезвоживания. Получается замкнутый круг какой-то. Делаем вывод. Если ваша кожа жирная, но при этом имеются сухие участки на лице, это говорит о том, что очищающее средство вам просто не подходит.